это? Надо же, тройку с минусом получила. Она была красивою и юною. Вообще-то, я зову тебя духом сказочного леса. Ее душа Помощь нужна? Нет, я сама. Она верила, Ты чего ты делаешь? Живу. В ее глазах тонули очень многие камни, вниз их тянуло до дна. Дрались за нее демоны. Перестаньте! Что происходит? Они любят только меня. Смысл вам драться? А ее сердце тук-тук-тук стучит быстрее. Надоело. Что такое Икс? Буковка! Ненавижу. Эй! Эй! Гони его тупизмом заразит! Спасать надо! Ты словно проклятие. Ненавижу таких зазнаек! Не спать. Я даже не знаю, чего я знаю! Удачи. Казалось, что расставлены все точки хочу. и что сценарий написан Уходи. давно. Пока в ее глазах Что небесной дело происходит? красоты не зажглась ярким светом любовь. А ее сердце тут. Может сказать им, что мы живем вместе? Спятила. Да он просто смотрит ей в глаза. Ухани. Эй, ухани. Сюда иди. Испытываешь мое терпение? Ухани. Иди ко мне. Сердце обманет, вряд ли. И как бы она ни Хочешь старалась, быть со мной или чтобы тебя туда вот закопали? Чего ты добиваешься? Прекращай эти игры. Вот ведь Все на свете забыть, Пожалейте отдать, чтобы меня. только быть с ним вдвоем. Это любовь, точно, она сдалась без боя, разорвав на сотни кусочков все сценарии, все свои роли. Не скажет стоп, не сможет, дрожит мурашки по коже, оставит ложное в прошлом, чтобы стать ближе к тому, что дороже. Да ты просто магнит для неприятностей. С твоим появлением мне пришлось забыть слово «покой». мне вообще-то плохо. Хронически. Как миллион огней и в свете луны, оставшись одни. Конечно, я все делаю медленнее остальных, но я никогда не сдаюсь. В танце теней. У меня даже прозвище улитка Ной. Удачи тебе! Главное, верить в улитку. Вперед! А ее сердце тук-тук-тук стучит быстрее, когда она мечтает о нем. Так хотела стоп-стоп-стоп сказать себе, свои чувства спрятать за замком. А ее сердце тук-тук-тук стучит быстрее, когда он просто смотрит ей в глаза. Уже не в силах стоп-стоп-стоп сказать себе, она бесповоротно влюблена. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet.